черт. Здорово, солдатики. Здравствуйте. Где службу ратную несете? Где-то. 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 Посредине да. лета. Получается так. Голос у вас классный. Ну, песни я вам петь не буду, парни, не буду. Ну, у вас прям такой командирский, прям вы прям на полковника точно тянете. Не тянул никуда, подполковник, я грешен, грешен. Не был служакой э -э -э, ретивым, не был, подполковником остался. Рыбак я, рыбак. Значит, я угадал. Нет, не угадал. Ну, ладно, ну, плох солдат тот, то не хочет стать генералом, поэтому... Да что ты, что ты. Я с подполковником почти угадал. Я уже на пенсии, что ты, что ты. А ты в каком звании? А вы да? Мама, мама. Ты что, шеврона не различаешь? А что-то в бронике? Что-то в бронике в таком э, чистом. Как это называется? Бейсболка. Нет, это по-другому называется. Это блин. я честно, это не вспомню. Картуз. Нет. Нет. По-украински по-другому называется Кепка. Вот. Я не помню. А вы что, из украинской армии? Мама сказала надеть. Нет, я не из украинской А почему вы спрашиваете по-украински? Вы, кстати, изучаете украинский язык? Нет, зачем? Я в... немножко знаю, я, но, но... Надо изучать, надо изучать. Зачем? Ну как, всегда вот вспомните, когда наши бабушки и дедушки воевали с Германией, в школах Советского Союза изучали немецкий язык. Потом, когда, потом, когда вероятным противником стало, стали Соединенные Штаты, изучали английский и частично испанский, иногда даже французский, но все-таки в большей степени английский. А сейчас у нас главный враг Украина. Ну надо бы знать язык врага. Ну как же? Нет, у нас главный враг не только Украина. Не только, много конечно, не только, не только, однозначно Китай еще вот у нас главный враг. Почему враг? Ну, потому что там Китай... очень достаточно много подразделений китайских, которые воюют на нашей стороне. Китайских подразделений? Ты про корейцев говоришь? Сейчас ты путаешь. что это, сынок? Нет, добровольцы, которые просто. Не, мучные, ну даже понимаешь, сирий. На нашей стороне воюют и сербы и, э, разные, другие и, народы, и гривицы, да. разные другие народы, разные другие народы. Но мы же не будем сейчас э, м, сразу китайскую коммунистическую партию к нам в союзники приписывать. Но это же будет неверно. Тем более, что Китай всегда был союзником только себе. Согласен. Согласен. Такие союзники, как Китай, так и врагов не надо. Знаешь, знаешь у них э, есть пословица такая. Э, будем э, ждать, пока по реке проплывет труп моего врага. Ну, что-то слышал когда-то давно, да. Ну, так это не про нас. Ну да. Ну корейки крутые, вроде говорят, говоря. Ну, я не сталкивался. А ты сам-то откуда? Новосибирск. Я из Белгорода. О, Белгород. Как у вас там? Да как, а у, как вас? у вас? Как у нас? У нас Белгород здесь. Белгород. Граница рядом. Ну что ж, я тебе рассказывать-то буду. А что ты в Бронике в Новосибирске-то? Я родился в Новосибирске. Ты в Бронике родился? Ну, почти, да. Так, микро... вот так вышло. Микрофон у тебя хороший. Да, ну какой? 3000 стоит. Какой хороший? Да не 3000 он стоит, он не 3. Нет, вы че? Это Самсон, старый. Он так он стоит там порядка что-то, я не знаю даже. Около десятки он сейчас стоит. Ну нет, это вы, вы че? Нет, это не стоит так дорого. Это Самсон. Самсон ее 10 рублей. Он стоит. Ну, Ты блогер, мы с тобой в прямом эфире. Нет, честно, нет. Мы, мы с тобой на записи? Нет, клянусь, обещаю. Да не, ну ты, ну ты можешь соврать, мне, в принципе, как-то все равно. О чем беседу, беседу нет. беседуешь? Просто зашел поговорить. Ну хорошо, вот я и спрашиваю, о чем беседу беседуешь и с кем беседуешь? Со всеми, с всеми любыми людьми, абсолютно. Не, ну ты, ты одел на себя броник, одел на себя нашу, э, не знаешь, как называется... Как по мне, так Больше б... я поставил страну Украина. Просто я вижу, что вы не с Украины, и, и ну, почему-то сейчас у вас показывают, что вы с Украины. Ну это Но... Белгород, здесь Рэба работает. Но у меня минут 15 ми меняется э, геолокация каждые минут 15. Когда воздушная тревога, она всегда меняется. Мне меня иногда показывает, даже что я где-нибудь где в районе Владимира нахожусь. Представляешь? Mm -hmm. Да я представляю я прекрасно, у меня отец живет тоже на границе Донбасса, поэтому я... Не, ну проводной интернет не меняет свою геолокацию, а беспроводной меняет аж бегун. Mm -hmm. Ну рэба, рэба. Тебе знакомо, что такое рэба, солдатик? Ну да. Всяко же бывает. Согласен, согласен. А сейчас ты на каком направлении? сейчас ни на каком. В отпуске? Нет. я я не вояка, я не стрелял ни в кого, я не воевал. Я... Ну, смотри, у тебя карабин на бронике, ну, блин, ну, ну что ты? Я гуманитарную помощь раньше возил в Северодонецк. Вот. Это с Москвы. С 22 -го года примерно, да, начал возить? Когда, когда активно начал принимать участие Вагнер в своих Боевых действиях, так скажу. Потому что у меня много товарищей туда уехало, и я начал помогать подразделению в 55-й э, бригаде. Э, 155-й? 55-й. Mm -hmm. Вот. Вагнера. Э, вот. Я съездил пару раз туда, привез им там майки, просто продовольствие. Все. А Нет. ты собираешь где-то деньги э, ну, для того, чтобы волонтерить? Ну... Да, да, у нас есть волонтерская группировка в городе, и мы собирались здесь э, я, ну, на тот момент, я помню, мы купили 4 мавика. Э, здесь их прошили на то, чтобы можно было подве подвесы вешать. И все, это вот, ну, у нас сброса, да, ну понял. Вот, да э, Ну, я обычные, просто носки, трусы, и все-все-все вот такое. Банальные перчатки, э, сухпайки. Просто отвезли подразделению. Я не воякой, типа, ну. Не, ну, когда-нибудь и воякой будешь, тут же никуда не денешься. Возможно, да. Но если. Человек-то еще мало, молодой, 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 молодой здоровый, поэтому я думаю, что когда-нибудь придется и тебе взять в руки не тапки. и а, вот это, да? Да. А, а вот это. Да. Ну так а что ты начинаешь, волонтер? Правда, это не, не боевой вычерк. Я не вижу у тебя темно там. Ну но, это не боевой. А ну магазин вытащи, покажи. Да, не боевой это. Да. Это стройголь. Все равно ни хера не видно. Ну, страйкбольный, короче. Ну, я эту... понял, понял тебя. Ульками стреляют, другой. а тут другое. Я тебя понял. Ну, придется, придется. Кстати говоря, если есть желание, мы можем прямо сейчас это устроить. Я чиновник, я-то раньше был военным, а теперь я чиновник в военкомате. Если... Слушайте, меня звали в 106-ю гвар... гвардейскую дивизию ВДВ, которая сейчас очень хорошие показатели имеет на специальной военной операции. Вот. Классные ребята. Очень э -э как-то я списался с командиром еще наверное полгода назад. Так ты отношения Но... возьми. Отношения не дают. У меня военника нет. Я в 16 лет уходил. Ой, в 16 году я уходил в армию. Меня забрали в Хабаровск, в Елизово, морская авиация. Mm -hmm. э -э я послужил там до присяги. Я получил травму, сломал э спину. Меня обратно вернули домой и я потом еще два года лечился и бегал в военкомат, типа, заберите меня в армию, потому что я хотел в военное училище поступить. И меня не брали, не брали, не брали, не брали, не брали, и вот сейчас мне уже 30 лет, и у меня военника нет, мне никто не даст отношения. Меня могут взять просто каким-нибудь добровольцем. Можно взять, да, можно взять добровольцем, пройдешь КМБ, пройдешь комиссию, ну, по полной программе, как обычно, мобилизованной, но с контрактом. Да, ну ладно. Ну так а чего? Приезжай к нам в Белгород. Тебя как зовут? Кирилл. Губкина 1, улица Губкина 1, Кирилл. Адрес, рабочий, рабочий адрес военкомата. А он какой? Так же, как у меня у брата. Я маску сниму, все-таки как-то неуважительно с вами общаться так в маске. У меня вот брат э, уже получается с, с начала мобилизации, э, он сейчас там э, на передке. Но он мобилизованный или по контракту пошел самостоятельно? Мобилизованный, uh -huh. мобилизованный, и он знает. Он сказал, что в контракте не на, написано, что контракт закончится только тогда, когда закончится СВО. Ну, это так. Типа, это в, это именно дом. это именно так. Да, он не знает, когда он придет домой и когда он приедет. А, вот. Но и, я не, не буду тебе, Кирилл, предлагать сесть в тюрьму, а потом пойти на полгода. Глупо ж, наверное, да? А это вот только Вагнер да. решает, что Вагнер уже нет. Такой... Нет, при чем здесь нет. Теперь Министерство обороны может брать на контракт ЗК на полгода. Точно так же, как раньше брали Вагнер. Вагнер. Ровно так же. да. да. Серьезно? Конечно, не, ну правда. если хочешь, конечно, ну тюрьму я тебе организовать не смогу, безусловно. Нет, спасибо, я Хотя, если очень постараться, то можно, в принципе, Кирилл. Нет, не хочу, правда, честно. Ну, где интересно, очень интересно. Ну, 3200, Белгород выплачивает 3200, вот на круг, если взять выплаты первоначальные при подписании контракта, 3 ляма 200 тысяч. А там еще что-то сейчас говорят, что еще 10 соток земли дают кому-то там, где-то там. Они, ну, я так они, скажу, т, они что тебе нужны, эти 10 соток? Нет. Просто я недавно увидел эту новость, что они дают 10 соток земли. Ну да, да, да. Помнишь, как царь Николай Дальневосточный гектар раздавал в свое время? Да, О, я помню. Подданным. Но они тебе нужны. А 3200 это 3200. Это всегда 3200. Ну, да, я видел, читал, смотрел от трех... Записывай телефончик. Давайте. Есть ручечка? Да, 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 есть. 8-472-255-61-34. Мне еще раз, подожди, только открыл. Ну, пиши, чтобы с мобильника набирать. Плюс 7-472. 400... Да. Угу. 255-61-34. Подполковник Бондаренко Степан Андреевич. Вы да как этот, который КПРФ Бондаренко? И знаю такого, но это даже не родственник. Ну, он такой, агитатор больше. Как мне... Я в КПРФ не состою. Я тоже. Поэтому... Военным нельзя состоять в партиях, хотя я уже и пенсионер теоретически. Но меня в 22 позвали, я некоторое время побегал по полям, а теперь вот сижу в военкомате. А почему нельзя в партиях состоять? Ну, здравствуйте, вашу тетя. Можете себе представить, когда военные организуются в какую-нибудь силу, это же для власти огромная угроза. Опасно, да, да, опасно, очень. Ну, и у нас это запрещено законом. А если у вас есть там ну свое какое точка зрения, свое мнение? Ну, типа, точку зрения опасно. высказывай, пожалуйста, если она не противоречит уголовному кодексу. Интересно, не знал, не знал, буду знать. Ну. Спасибо, товарищ полковник. Нельзя, конечно, нельзя. Приезжаю, оформим. Телефон есть. Там у нас сидит дежурная, как правило, эта девочка. Зовут ее Наташа, старший лейтенант. Спросишь подполковника Бондаренко, если меня нет. Не знаю, мой непосредственный начальник вряд ли. А вот начальник юр отдела Роман Иосифович. А вот сейчас вот, э, мы немножко съедем с темы, Извиняюсь, не собака просто бегает, поэтому шумит на фоне. Э, если вот вы подполковник, вы военный, вы министр Так плавное, я, ж, я, ж, вы я ж в этом самом, в военкомате, ну что это за военный? Канцелярская пресса. Ну вы же до этого были где-то военным? Ну был, был. Вот. Значит, у вас есть какое-то видение? Вот как вы сами относитесь к тому, как проводилось у нас. Нет, точнее, сейчас немножко сформулирую по-другому. Пригожина поступок, как вы оцениваете, что произошло в вот, Ростов, когда он приехал, с танками. Это вы приедете ко мне в кабинете, вот в кабинете у меня и побеседуем. Хотите? Хотите в присутствии следователя? Нет, зачем? Ну, чтобы на полгода можно было в армию пойти, если вы понимаете, о чем мой сарказм. Да, на полгода я не хочу. Так, Кирилл. Оставляй данные свои. Телеграм у тебя какой-нибудь есть? Да, да, я вам напишу. А, ну пиши, я сейчас скопирую. А если ты помогаешь армии, то, в принципе, я тебе скажу, что здесь, вот, допустим, для нашего госпиталя потребности весьма серьезные. Если добровольно, так сказать, будешь помогать, скину тебе в Телеграм и куда можно помощь. Слушай, да без проблем, без проблем. Ну пиши Телегу. Я сейчас делаю сбор в 35-ю мотострелковую бригаду. Ну, кстати, у нас сейчас формируется 144-я МСД, и э, формирование вот дальневосточной 155-й морской пехоты, э, не комплект у них, и, и вот и тех, кого мы призываем, отправляем туда на учебу. Но это вот если в общем порядке. А там спишемся, порешаем, так сказать, Кирилл. А учеба сколько идет? Типа без военных? Пиши, не, потом поговорим в э, телеграмме. Пиши телегу. Все, полковник. Даринка, добро, напиши. Так телегу пиши. Ганс. Ганс. Больно. Так пизулей получишь у меня. Ганс. Нельзя, нельзя. Кирилл, здесь нельзя. в чате пиши. Я скопирую, Телегу? да и все. Ну да, я скопирую, mm -hmm. да и все. Ну, сейчас давайте вот так. Это у тебя телега привет из Новосиба, да? Ага. Хорошо, Кирилл, до связи. Где-то завтра, э, ну, завтра я буду у себя. Будут у меня реквизиты там, где э, наша помощь. Я тебя сброшу и поговорим заодно. Все, товарищ полковник, я имею. Бывай. Дегенерат. Ну, хоть якая скорость из него, может, его будет. Может, допоможе нашему війську. Так, зараз зараз, зараз я десь запишу десь запишу його. Привіти з Новосіба. Зачекайте, будь ласочка. Нехай допомагає українському війську цей дебіл. Нехай допомагає. Так, Сергію, Хомік, я зараз тобі в телегу його. Ой, в WhatsApp відправлю. Зараз тобі його. телегу відправлю в WhatsApp, щоб ми її не загубили.